Документалістів з Києва минає третій тиждень нашого перебування на сході України у зоні проведення АТО. Сюда, сюда, сюда. Иди, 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 иди. у нашому арсеналі понад 20 годин відзнати генералу продажа. Какая-то ізмінна російська федерація інтереси теряється Ситуація у регіоні щодня змінюється. Україні! Змінюється і настрої людей. Перспективи размути. Я сама не знаю, хто я зараз. Я за Україну про повернення додому не говоримо. Вирішуємо залишитися до закінчення війни. Усе, що фіксуватимуть наші камери, ми оперативно і неупереджено передаватимемо вам. Дивіться, то паймі. Слухайте. Аналізуйте, Росія завжди буде втручатися в справи України. З Тореза Ми їдемо у місто Донецьк 25 травня. Ми подивимося, як проходитимуть тут вибори президента України. Не было, а да. почему закрыто? А потому что там одна дежурная. Ну да. Давай да. Давай Потому что на школу обходит. Так, а должны же были быть эти урны здесь, как-то эти, ничего, да, не ставили? Я, не Я работала в пятницу. И ничего не ставили, да? Нет, ничего не было. Не завезли ни бюллетени, ничего, да? Этого, это не не Я не видела. Правда, что люди боятся идти голосовать под грузой жизни, потому что нет, никто ничего не угрожал, mm -hmm. никаких не было, нет, никто не нападал, никто ничего. Mm -hmm. Это я вам говорю, гарантирую, потому что работала сколько, никто ни, ничего не угрожал, не mm -hmm. А почему тогда закрыто? И тут же должен должен был быть. Нет, не диеторы. Вы постучите, там, может хорошо будет. Чего не позвонила? Скажите, пожалуйста, участок этот избирательный. Конечно, не работал уже. И с утра не работал? Да, не работал, конечно. Не завозили ни урны, не не завозили, ни бюллетени, не ничего. ничего не завозили? Конечно. Нет, ничего. С утра. Тут милиция была, это... Том, а ты что, не знаешь? Ты а что, мой иду... телефон не знаешь? А что твой телефон? Я иду за хлеб. работаю Ну, я смотрю, что ты тут дежурный. Ну, нет, ну, я просто... ходит тут, это, все это. Ну, мы вот. хотели посмотреть, как выборы происходят, Ну не Какие выборы? ё красоты! ты! Тут уже сегодня три смены. Милиция с этого уже сменились. Да, гляньте! Никто ничего не посягает, никто ничего... Нет, так тут же ничего нету извините, я не знаю, кто патриот, и я сама не знаю, кто я сейчас. На самом деле... Так. Ну вы так. за Украину, скажите. Вы за единую Украину? По душе так посмотрите. По душе? Я хочу за единую. Я не знаю, откуда вы, где вы. Я сама с Киевщины, я сама киевлянка. Точная киевлянка. Ну, не знаю, меня сейчас убьют, кастрируют, не знаю. Что вы же из люди Киева. Вас, вас. Так, так, нет. Надо, тоже надо, нет. не просто надо, не надо. Только не надо. Это я сама киевлянка. Только я за просто... еды, честное слово. Ну, Но вы же здесь давно живете, уже в Донецке? Да, уже 300 30 лет живу. Ну, правда, что все люди поддерживают Донецкую Народную Республику? так? Ну Вот по-честному, вы же пой... знаете, люди. Вы вот это меня не берите на вот это, это что я беру, что все на поездку. Нет. Ну и хотел, конечно. Я не хочу, чтобы был раскол, чтобы это. Я хочу, чтобы мы были едины. Вот и все. Ну, не да. вы, извините, я в этом не участвую. Так, все. До свидания. Спасибо, Спасибо вам большое. большое. А голосовать не будем? Зачем голосовать? Просто, ну, то есть вы за... От, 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 от. Ну, а, уже а, уже а, да? а, Ні, я не голосував. Мало того, я вже місяць тому назад. Ще коли всі були переконані, що тут будуть вибори відбудуться. Ось я для себе прийняв рішення не ходити. Я не бачу жодного серед тих кандидатів, які йдуть це заради для того, щоб щось покращити. Яке життя я бачу тільки власні амбіції. Мало того, я не вважаю, що вони взагалі доцільні в такої ситуації. Вам е, дали владу після того, е, як відбувся майдан. Вам дали владу, ви її, її нею не користуєтеся, ви для людей нічого не робите. Чого я повинен в їхніх ігрищах приймати участь? Пожалуйста, а здесь должен был быть избиратель. У нас нет избирательного. И не должно было быть. Нет. А по, ну, по данным э, центрального изыскания. -из... И, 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 и не было даже, не завозили ни бюллетени не завозили упаковки. Ага. Хорошо. А всегда был здесь, да, избирательный участок? А вы просто охраняете, да? да. Угу. Хорошо, спасибо. В том плане никто ничего не анонсировал, никто не рассказывал, что избирательный участок. не было? Не было. И, не, и никогда не было? Вы в этом районе живете давно? Никаких избирательных участков. Никуда ничего не приходило. То есть вы не получили обещание, чтобы голосовать? Я не собирался делать голосовать. Но Я считаю, что э, поскольку... ДНР еще не является официально признанной республикой, и часть граждан не голосовала за ДНР, они продолжают оставаться гражданами Украины и, конечно, имеют право сделать свой выбор. Как вы считаете, то, что вот закрыты сегодня участки в Донецке избирательные, это посягательство на права людей, живущих в Украине, в Донецке, украинцев, которые все-таки могли бы проголосовать, если были бы участки открыты? В общем-то, сейчас это э, такой сложный вопрос. У меня муж, например, поехал голосовать в Артемовск. Э, то есть, с одной стороны, да, это вызывает у многих людей недовольство. Я знаю тех, кто хотел бы пойти проголосовать. Э, тем не менее, те, у кого активная политическая позиция, они также нашли возможность. Можно всегда брать открепление, ехать в любой город. Поэтому рассложилась такая ситуация, я думаю, что нужно понимать и не обострять просто ситуацию. На избирательных участках возможны провокации. Акты агрессии и вандализма от имени ДНР. Не в хвосте и ее ставленника. Да, митингу свободы и брак в соединении. 25 мая 12.00. На всех центральных площадях городов Донецкой Народной Республики. Мы сейчас находимся в Донецке, в одном из готелей. Фактически с самого ранка крутятся такие ролики. І хлопці, що зараз ви їх бачили, я їх бачив тут, на площі Леніна. Вони рішучі, вони дієві. А по інший бик ми такого не бачимо. Ми не бачимо ані рішучості, ані дієвого, чогось дієвого. Зовнішнього втручання, ну його ж ніхто не приховує. Якби його чи хто небудь приховував, ну ніхто його не приховує, воно видно, воно лежить на поверхні і, і поки не почалося розгойдування, ніяких виступів тут не було.

не могут дать ответа на то, какой вектор они видят в дальнейшем, требуют просто старый мир до основания разрушить. То же самое. Это народ, но что показательно в этой ситуации? По сути, в Киеве даже после Майдана существенных изменений не произошло. Те политики, которые сейчас выдвигаются к кандидаты в президенты, мы их всех Практически уже знаем, мы о них слышали, уже какое-то мнение сложилось о них. По сути, люди поменялись кабинетами, не более того. Ну, одного Януковича выгнали и дальше что? ну король же не сам ценен по себя, его делает свита. А свита прежняя осталось, по сути. А вот то, что происходит здесь, это есть настоящая иллюстрация, которая там так кричали, которую так жаждали. Когда люди, никогда не бывшие у власти, к ней приходят. Вопрос, есть ли будущее, есть ли у них ресурсы, есть, есть ли у вас план, мистер Фикс, как говорится. За мир, за то, чтобы отвоевать свою землю. Мы, мы ни на кого не нападаем. Ми захищаємо свою землю, свою родину, свою свободу Ну, хто? Наша хунта кістка. Ці заклики знаходять певний відгук серед населення і говорити, що це не так, це брехня. свое мнение в отношении Киевской Легко. Я бы много написала, но времени у вас не хватит. У нас Новороссия, у нас Россия, у нас русская душа, русские сердца. И мы будем всей душой стремиться к миру, согласию, чтобы наш край и мы жили в мире, согласие, как я говорю, и в дружбе с нашими народами России, Белоруссия, Молдавия. Мы очень хотим только мира. Уберите танки, уберите своих смертников от нас. Прошу вас. Все. Требую, не прошу, требую. Большое вам спасибо. Пожалуйста. Моральные уроды не имеют права погодить по нашему. Смотри, Мы предоставляем слово заместителю председателя Верховного Совета. Донецкая Народная Республика. Это, хотите, самый великий день в моей жизни. я очень этого ждала. я безумно рада, я что они приехали. Единственное, я боюсь, чтобы они все живые вернулись. Очень хорошие ребята, очень жалко, если хоть кто-то из них погибнет. У меня двое детей, я, я очень была рада их рождению, но для меня это гораздо важнее, наверное, даже. Спасибо! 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 Яка анатомія тут відбувається зараз в Донецьку? Тут суміш спротива, суміш образ, суміш зневіри, суміш тотальної зради, коли над ними просто знущалися відверто. І зараз продовжує і влада, і державні роти, і а і до цього воно було нічим воно не відрізнялося ні при Ющенкові, ні при і так далі. І так далі. Пріма почутними вистрілами. Поставит точку в начавшейся войне. вот приготовиться.

у меня есть друзья, которые в том числе служат в вот, Национальной гвардии, добровольцами записывались, и у них большой патриотизм, они чувствуют, что они должны с оружием в руках защищать целостность страны. Угу. Но опять же, это акт агрессии, так или иначе. Это а моя... Почему? Это же наша, ну, вот земля одна, же. Ну... Украина все ну, вопрос, пережив... от, от кого защищать. То есть, то, что есть какие-то неофициальные данные о том, что где-то поймали какого-то русского диверсанта, что видели ребята из Чечни, еще что-то. Нет, это официальные данные. Мы видели сегодня в э, да. Урале, но сидели они боевики. Не являются, они не являются официальными регулярными войсками вот, Российской Федерации. То есть, кто их послал сюда? Это наемники это наемники, но наемники могут работать за деньги, в принципе, в любой стране набираются там иностранные батальоны, легионы и так далее, но это не является войсками Российской Федерации. То есть официальной войны против России нет, но как это провозглашается и освещается. Вопрос против кого мы воюем. Понятно. А вы за какой приказ здесь приехали? Приказ Кадырова? От себя. От себя, лично Добровольцы. мне? Добровольцы. А сколько вы, как отченцов? Много очень. Сколько? Очень много. 30, 20? Можем. Как вас зовут? Можем. Я много раз был в Городной. Как вас зовут? Суламед. Суламет? Понятно. А вы почему будете... Вы куда едете сейчас? Вы куда сейчас? Располагаете вообще? Да. Откуда это оружие? Откуда это оружие? Ваш лично, да? Сам служил? Сам служил в Чечне, да? Да-да. Но с кадетовцами? С какой, какой отдел? Какой отдел кадетовцы? Как? Ну МВД, да? МВД. Министерство внутренних дел. Понятно. Мы не... мы не даем никаких комментариев. Мы не даем, даем комментариев. Общественный порядок. Мы подказали декларацию об объединении Луганской и Донецкой. Итак, Донецкая народная республика. Ура! Наскільки чаша міняється в їх бік, дуже швидко схиляється ця чаша. Донбас! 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 Там, били, територу, на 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 бабушка, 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 дай. Снежа, осторожно Приехали успокоить людей или для чего вы здесь появились? Мы приехали поговорить. А -а -а! Надеюсь, ребята, я не Для чего народ сюда подошел? Зачем а, а, ты провокационные вопросы задаешь? Подайте мне, спроси, я отвечу, что мы здесь. Пришли козла убрать отсюда, все. Зачем ты ему провокационные вопросы задаешь? Вийде в цих хлопців що небудь чи ні, я не знаю. Я знаю точно так же, що всім може бути байдуже, і ми можемо опинитися в ізоляції. Але я бував в Придністров'ї, я бував в Абхазії. І я скажу вам, що на мій погляд це не є добрим бо ізоляція це просто невизнання, люди кинуті. Для когось, можливо, добре, але це не є добрим. Було б набагато краще, якби з'явився в державі лідер, який би зміг об'єднати націю народ не силою зброї, а силою слова і силою свого духу і авторитету. Але поки я таких не бачу і навіть і близько. не продержатся у вас. Скорее всего, если ДНР не сможет существовать самостоятельно, а на это наиболее великие шансы, то есть мы будем либо под крылом России, либо по-прежнему под крылом Украины, всегда приходят ставленники того, кто сильнее. То есть это можно расценивать как временное правительство. Как временное правительство можно сказать, что я их поддерживаю. Как постоянные, но они же не политики. Они не политики, они люди без опыта, но показательно говорю, сама ситуация. Mm -hmm. Что наконец-то мы перестали, как, как сейчас в интернете ходит шутка, выбирать из сорта То есть все, кого мы уже знаем, просто мы их периодически двигаем местами туда-сюда. А тут вдруг действительно, те, кого здесь никогда и не было, о, о ком никто не слышал, вдруг раз и у власти. Вот это есть настоящий переворот, настоящая, ну как сказать, вот, Валіве движение народа. Чим это закінчиться? Ну, історія така штука. Моя думка, що якщо ми хочемо поміняти суспільне життя, треба починати його. Вибачте, з Києва. І треба тих гадюк гнати мітлою. Я думаю, что единственный, единственный способ, ну вот, как у меня, как у mm -hmm. обывателя, который не разбирается в политических mm -hmm. вопросах, а просто вот жаждет мира, у которого есть дети, mm -hmm. есть семья, хочется спокойствия, спокойно гулять по улицам, что, наверное, в таких сложных ситуациях единственный способ решения вопроса – это, как при Каибском кризисе, когда просто обе стороны испугались и сложили оружие. С Донецка мы едем у Добропилля, а потом у Краматорск, аби далі потрапити у Славянск сподіваюся чекати людей.